Так, всем доброго ранку, поговорю и про футбол, что смотрел, сегодняшние матчи прокомментирую. Ну, в общем, желаю вам всего наилучшего. Если будет желание, за поддержку буду вдячен, все в описи. Так. Александрия Металлист, 95, 1925. Я не знаю, что там в 1925 году произошло я помню металлист в Советском Союзе, Лемешка был такой тренер. И Буряк ушел после скандала с этого с Динамо Киев и выиграл с металлистом Кубок СССР. Он сначала с торпеда выиграл, а потом с металлистом. На воротах у них Сивуха, по-моему, стоял. То я их так помню. А потом за дочку вышел, ну, женился на ней Олег Протасов. Так, ну что, ну металлист 1925 был на голову сегодня Александрии. Наверное, в Александрии скоро уволят этого парня. Что-то они, они рассыпались реально вообще там по зонам. а э -э, во втором тайме защита была проходной двор. У Александрии могу вы выделить этого. Черненького слева э, э, Матама Иван колюжный Даже забил Он редко забивает Но почистил осколок И голеностопом ударил Подъемом И забил Потом э, Он отдал передачу на Рашицу, Рашидс рвал на своем левом фланге Фланг э, Александрии Он забил и потом Агуй Гаджиев забил два красивых мяча на 90 на 93 И оба одинаковые. Убрал и слева и дал в дальнюю троечку. Голы красивые. Поздравляю я Металлист 1925, криптопроект с первой победой. Ну, а видите, у нас вице-чемпион такой, что у них ноль очей, по-моему. Ковас Ковалевка Карпаты Львов. Матч был равный. Первым забил Климчук. Очень слабый нападающий, очень слабый. Зачем его покупать, непонятно. че подписывать. Ну, забил. Убрал и с правой ноги дал в дальний угол. Красивый, но он же не телочка. Потом э, Рапай получил заслуженную красную карточку. Был потом еще красивый удар очень у Колоса. Я такие обожаю. Косашку в дальний угол потянул вратарь. Карпат, Львов, Клещук. А потом Карпаты насели на ворота Ковалевки, забили Краснопир. И еще Краснопир мог забить, и еще один момент был. То есть Карпаты теоретически могли и выиграть. Ну, ближе справедливее ничья. Так... Эпицентр, Дина э, Суркис, Киев, э, ФК Суркис. Ну, ФК Суркис вышли вторым составом, очень старались. Они были очень похожи на Сандерленд 1907 года, когда футбол только основался. Играли примитивно, но Эпицентра хватило на один тайм, э, даже забили, был 1-1, я думал первый тайм так и закончится. Но сначала Герера забил, потом Михаленко замкнул прострел дальний. Волошин почистил штрафной. Он такой, кстати, неплохой мальчик. Для третьей лиги в СССР подошел бы. И Владислав Андреевич Фанат, он уже по имени и отчеству. Он сопляк. Играть он не умеет. Он резко сдал. Я так понимаю, что его в следующем году продадут в Албанскую лигу, как военнопленного. Он не играет. Ну, забил в Дальний Юг подставил щечку. Он там живет с внучкой, с дочкой какого-то вора в законе Абхазского. Ну, молодец, пошел по накону туда ему и дорожка. Ванат все, ванат уже не для продажи. Ванат это херня. Так, ну, у меня неприятный влог, я могу обосрать заслуженно кого угодно. Так, сегодня будет мои любимцы играть Кудревка против Полтавы. Это будет битва команд с первой лиги. Это дерби. Будет крайне интересная игра. Ну, что я тут вижу? Там может все что угодно быть. Победа, любовь и ничья. Полтава сейчас тоже неплохо играет. Сегодня я в форме этого Месси и Марадона. Марадоныча. Но самый любимый мой игрок был в Аргентине. Это Креспа. Креспа Панадусе. Так, Верес, Шахтер Донецк. О, ну, это круто. Это великий матч на Волыне. Да фиг его знает. Могут и ничейку слабать. А может Верес и рассыпаться, и Шахтер их хлопнет. Все будет зависеть, сколько черненьких порвало в Шахтере. Потому что Орда Туран такой сделал тренировочный процесс, что они все порванные лежат. Полесье, Житомира ЛНЗ, ну крайне интересный матч. ЛНЗ симпатичная команда, верю в черненьких, верю в ничью. И желаю победы ЛНЗ, чтобы гуцуляков всех выгнали нафиг. Я не добрый человек в этом плане, я не люблю проект Полесье, оно никакое. Здание не играет, которое ТБ Маркет настроил. Они никакие. Наймите нормального спортдира, выгоните этого Шевчука Балабова. Что они строят с этим ротанем? Так, ну вроде неплохой же игрок был на бровке и следит за собой. Ну что вы набираете, хлам какой-то набрали. Ну и завтра будет завершать. Познакомился с одним человеком в США, он э, спонсор Зарик, ой Кругер кривбаса. И вчера мне высылал ролик, как его дети э, молодежного кривбаса поздравляют. Он сам скрил Рога и там ну как бы разбогател в США. Заря Кривбас. Там ближе ничья. Так, на УПЛ заканчиваем. АПЛ начался. Я у всех вас поздравляю. Мои аплодисменты. Шикарная лига. Так, что мы бачили? Тоттенхэм Бернли. Ну, там вчера чудак этот решай сверкал. Особенно посмотрите его второй мяч. І... как пасы отдает кудус на ровном месте. Маленький рывок, и как он его уводит прямо на ногу. Второй мяч произведение риску, с искусств. Мои аплодисменты. Ну и Бернан, Бренан Джонсон завершил разгром. Контратаку споймали против Берни. Берни неплохая симпатичная команда, но Тоттенхэм в этом году будет пылить. 3-0, как я и говорил, все деньги мира, квартиру все продаем, несем на Берни. Против Берни. Сандерленд, как я говорил, я от них ожидал прийти, и они были молодцы. Я в теме этого матча. Играли за счет навесов и замыканий прострелов. Забивали головой Майенда, Беллард и Изидор. Ну, Изидор, это понятно, что он нигериец. 3-0. Брайтон Фухем, как я говорил, 1-1. В Ухэмптон, Манчестер Сити смотрел. Ну, Манчестер начал играть, как обычно. Ну, первым номером доминировали, хотя в гостях. Э, забил два гола Хоуан, Потом Рейндер забил. Это с Милана тоже перешел. И красивый гол в конце забил Райан Шерки, Мой любимчик с Леона, с Так, ну все матчи я вчера предсказал, как ясновидящий и не благодарить. Его опыт сын, ошибок, трудных и гений парадоксов вдруг. Но ставки это зло. Хотите остаться без трусов, забрать последний кусок хлеба у своего ребенка, ставьте. А если вы будете просто любить футбол за то, что он есть, играть в него утром в дыр, -дыр и то вам воздастся. Так. Астон Вилла, 0-0, не благодарите. Сегодня Манчестер Юнайтед Арсенал. 18.30. Все на матч. Ты, <свист> Не про, чемпион. Я ж ультра был раньше. Даже когда там москалей загнали, они уезжали, мы их за городом встретили, кирпичами забросали этот пассажирский состав. Бывает такое. Они боялись выехать с Днепра. Мы их и тогда еще не любили. Мясо. Лиц Эвертон. Ну, крайне интересный матч будет завтра. Я думаю, ближе ничья, но я думаю, Лиц будет стараться победить. Так. Лига 1. Монако разобрался с Завром легко, как я говорил, все деньги мира. Ланс Леон тот уменьшил, как я и думал. Ну, потом так сомневался. Леон забил. Мяч и с минималкой выиграли. Микаутадзе забил Жора. Поздравляю от качей. Симпатичная команда. Дает мировому футболу много интересных игроков. Так, и Ница проиграла Тулузе 0-1, но я так и опасался. Так. Арен выиграл у Марселя позавчера. Позавчера. 1-0 в конце забили на 90 -й. Так, сегодня Брест Лиль. Ну тут ничья ближе. Ну Лиль мой, ты на выезде дернуть Брест. Брест они такие, примитивный футбол играют. Там военная база французская. А сэр Варьян. Да, а сэр будет стараться выиграть дома. Манже Париж. О, интересный матч. Посмотри, что там Париж накупил. Это ж новичок, мегапроект. Юрген Коп идет его. Та фиг его знает. Я думаю, Париж выиграет на выезде. Мец опять возвратился в Лигу 1 со Страсбуром. Ну, я думаю, будет ближе не сейчас. Страсбур поинтереснее. Я не помню, они продали этого нигерийца длинного или нет. Нан ПСЖ сегодня. Та да Нан поучат, а что делать? Канарейки будут стараться, но проиграют. Валига. Валига, Валига, Валига. Алавес Ливан 2-1, как я и думал. Валенция, Реал, Соседат 1-1, как я и думал. Малерка Барселона 0-3. Там некрасивый момент был. Но сначала Рафиня забил, а потом на 23-й минуте пробивал этот черненький этот их малолетка. Попал в лоб центральному защитнику. Он упал, типа ему плохо стало. А Барселона продолжила играть, фэрплея не было. И забили Ферран Торрес. Стадион свистел, Игра поломалась. Мануэль Маруанес и Мурики получили красные карточки. Две. И Ломель... Ямаль забил на 94-й минуте 3-0. Я предполагал, что не выиграть. Не благодарите. Вчера угадал точно валигу Лигу. Так, сегодняшние матчи. Сегодня. Сельта, Хитафе. Ну, будет тяжелый матч, я думаю, ближе Нича, но может Сельта дернет 2-1. Атлетик, Севилья. Будет тяжелый матч, надеюсь, Атлетик минимально победит. Испаньол, Атлетик, Мадрид. Ну, тут может быть все что угодно, вплоть до победы минимально Атлетика, Мадрид. Ну, они же вторым номером играют сюда. Эльча, Реал, Бетис. Я думаю, Реал, Бетис дернет на выезде Эльча. Реал, Мадрид, Асасуна. Это во вторник будет. Реал Мадрид виграє Сосуни 2-0. Так. Был вчера Кубок Італії. Сегодня будет Монса Фразіон, Но не знаю, що там буде. Парма Пискара, я думаю, Победа Парми. Палермо виграв у Кримонезе по пенальті. Калєрі по пенальті пройшов Віртус Етелла. Кома. Обыграл 3-1, как я говорил. Венеция развомбила Монтову 4-0, как я и говорил. Не благодарите, я не ясновидящий. И ОПЦ на ошибок трудных. Так. И был вчера Кубок Германии. Из интересных... Так, в общем, из интересных. Хунион разобрался со слабой командой 0-5 на выезде. Байер хопнул. Зонен 0-4 на выезде. Армения дернула Вердер 1-0. Это сенсация. Гамбург на выезде. Пермазенс обыграл. Гамбург вошел в Бундеслигу. Бохум Динамо Берлин трахнул 1-3. Сан-Пауле по пенальти прошел Айнтрахт, Нордерштенд. Лейпциг выиграл слабой команды Зандхаузен 2-4. Ханденхайм разгромил на выезде Баллингер. Вольсбург 9-0 обыграл какой-то Хемельген. Хофенхайм Ганзу 0-4. И Нюрберг проиграл слабому Иллер Тиссену Энерджи обыграли Ганновер 96-й сильный. Фрайбрух обыграл Шпорт Фройнде 0-2. Дармштадт обыграл Любик 1-2. Сегодня, что интересное, Айнтрак Франкфурт разгромит на выезде команду Энгирс. Потом Ян Кёльн играет. Я думаю, Кёльн победит, хотя Ян будет сопротивляться. КСС Лаутерн выиграет сегодня. Карсвуе выиграет. Шальки на 4 выиграет. Борусия Менхетгадбах выиграет. Разгромит. Хольштайн выиграет Хомбург. Э Аусбург тоже выиграет у Халишера. 0 0.5 обыграет Динамо Дрезен. Будет тяжело. Борусия обыгра... Дортмунд обыграет Ротвайс. Герта обыграет Пройсен. Айнтрак Штутгарт. Э, Штутгарт победит. Вейен Бавария. Айнтрак тут не настоящий, не нормальный. Не из Франкфурта. И Вейен Бавария. Ну, Бавария разгромит 9-0. Ну, а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Э, верим в лучшее.